У меня манометр мы надуваем давлением до 0,5 и проверяем. Если выдерживает, то падения нет, значит все нормально. Если падает давление, значит где-то что-то не так. Купил и мини вот приспособление газа на баллончик. То на костре что-нибудь смотрим. На улице, тут На улице. В системе еще достаточно воздуха. Сегодня пользуемся с особой осторожностью, без присмотра не оставляем. Ни в коем случае. Запустили по Покровську весь приватний сектор і ну, взагалі пустили до ГРП кругом є у нас вже газ. Зараз в Рудинському запускаємо по квартирам, також запустили приватний сектор і пускаємо багато поверхівкам, тому що тут кожен стояк треба окремо опускати. Оператор монтував мереж не мережу, а ГРС, газорозподільчу станцію, в яку влучила російська ракета, пряме прямо влучання. Так як розбили ГРС, не було в цьому Покровську і ближні села, які тут знаходилися. У них не було газу. А тепер треба по новій запускати. Ми сидим голодні, считай. Газа этого, боюсь, голодного такого нет, у нас вообще не, не это, не предусмотрено. Печки, печку выкинули. Сидим, ни воды, ни света, ни газа. Вот это пойду что-то в сухомятку, то сырок куплю, то намажу, то консерву какую-то открою и все. Дочечка, куда я поеду, скажи? Як я каждой, каждую ночь умираю. То сердце и кардиосимулятор, и все, и головы, астеросклероз. Никуда мне не ехать. Ну что, так и выживаем, что перебивают, вот все, что, что со столовой поел. Ни фонар, ни телефон не работает. А куда деваться? Пока на улице светит, значит, мы еще на улице ходим, находимся, что-то делаем, читаем. А если нет, уже приходишь, расселяешь постель и мечтаешь или вспоминаешь какие-то там стихи.